И снова здравствуйте! Сегодня у нас очередной Sportage G4, она рестайлинг, полный привод, автомат у нас. Так, год у нас 14 год, пробег 138 тысяч километров, как все как обычно. Зима пришла и застучала сначала на холодную, а потом резко и на горячую. Ох уж эта зимушка, зима. Ставьте подогреватели, вибасты, продлевайте жизнь мотором и пользуйтесь ими. В принципе, если поставили вибасту, всегда не надо только с утра запустили ее, чтобы машину запустить, а в дальнейшем днем, как правило, не пользуются. Нет, если машина остыла, конечно же, всегда надо пользоваться вибастой, прогревать, после этого запускать автомобиль, лить пожиже масла, и тогда ваш мотор проедет подольше. Не 30, не 40, не 50 тысяч, не 60. Потому что и на 35 тысячах приезжали автомобили за дирами. То есть просто-напросто пожилые люди ездят. Ездят очень мало. То есть обычно-то запустили, она там у них помолотила. Полчаса проехали 2 километра там до магазина в деревне, опять заглушили. Потом, ну, такая же история повторяется. То есть, естественно, там пробеги минимальные, очень много запусков холодных. Масла льют там погуще, и, как правило, вот 35 тысяч были, такие машины приезжают. Так, ну что, давайте будем разбирать, показывать вам состояние мотора внутри, что будем менять, что не будем менять, естественно, все промерять, составлять список запчастей, работать, отправлять клиенту на согласование и после этого приступать к ремонту. Работаем. Навесное поснимали оборудование, к навесному вопросов нет, ремень, судя по всему, менялся, помпа не шумит, гена не шумит. Шланги все снялись, никакие не порвались, защелки тоже. Катализатор стоит на автомобиле, будем снимать верхнюю лямбду, посмотрим эндоскопом что-то, как там происходит с ним. Мотор внутри вот такого цвета, всю жизнь ездил на масле, как понимаю, Total. Изначально меняли масло раз в 15 тысяч, потом раз в 7 тысяч интервал сместился, но опять-таки Total был. Мотор, ну, рабочее состояние, то есть не чистый, не грязный, нормальный для данного пробега. Цепь стоит уже качественная, усиленная, и при этом натяжитель опять-таки не вышел совсем. Естественно, не будем менять, посмотрим башмаки в каком состоянии, меняем только натяжитель. В принципе все. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ. ГБЦ сняли. Вот так выглядит второй цилиндр у нас, больше всего задран он. Не четвертый, ребята, именно второй. Ну, росточка должна выйти, то есть, судя по всему. Осталось у нас 3 болта крепления мотора. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, в каком они состоянии. Ну, шатунные, скорее всего, под замену, как будут обычно стоять эти протирающиеся вкладыши. Будем ставить нормально, интересуют коренные вкладыши. Ну, естественно, насос надо будет разобрать, посмотреть, в каком он состоянии. Так. Ничего такого нет. Пытаемся отвернуть лямбду на катализаторе. Не можем, пока залили ее. Сейчас маленько походим, еще раз попробуем. Работаем. Мотор у нас полностью лежит на столе разобранный. Давайте начнем с блока. Первое. Так, пометим сразу же, пока не забыл. Плоскость. Линейкой посмотрели все это дело. Кривая, прогибы есть хорошие промеж цилиндров, поэтому будем все это дело фрезеровать, выравнивать. Также сами цилиндры. Первый, второй больше всего, третий меньше, четвертый. Сторона впуска. Ну, второй капитально пострадал. То есть, ну, 0,5 росточка выйдет, это хорошо. Вкладыши. В один вкладыш что-то залетело. Остальные все в идеальном состоянии. Даже группа просматривается. Естественно, менять не будем. Вот этот заменим. Первый самый черный. Коленвал микрометром пробежали, он в размере, поэтому трогать не будем. Вкладыши, как я и говорил, гомно стоят. Ставим нормальные, с нормальным покрытием. Опять-таки нагар, ну, мне кажется, да, мотор чистенький довольно-таки, но сама поршневая группа очень сильный нагар, очень сильный. Не подходит все-таки это масло для данного двигателя. Видите, да, в каком состоянии это у нас третий. Это вот у нас второй, больше всего, который задраны. Ну, капитальный гуталин, капитальный. Все-таки по допускам не для данного двигателя. Это масло Total. Кольца подзалегшие. Это у нас четвертый. Ну, в принципе, все как обычно. Ничего нового здесь нет. Так, по поводу катализатора.
Видно, нет? Видно. Разрушение уже хорошее, тут куски уже отпадают у него. Поэтому, естественно, посоветуем клиенту его убрать катализатором. Края уже все осыпались. Катализатор убрать. Машину прошить просто под Евро-2. Никакого тюнинга на атмосферные моторы делать не надо. Ничего хорошего вы из него не выжмете, но усугубить ситуацию можете. Поэтому просто Евро-2. Поршня, кольца, вкладыши, натяжитель цепи, росточка, фрезеровка плоскости, ну и ГБЦ сейчас со сухарем, посмотрим, насос разобрали, все с ним хорошо, все с ним замечательно остается. ГБЦ со сухарем, посмотрим на клапана, на раковины. Пока на этом все. И снова всем здравствуйте, пришло время собирать у нас серебристый Спортейж, все готово, блок отмыт, блок фрезернули, то есть прогиб был хороший довольно-таки, расточили в 0,5, все хорошо, установили форсунки для смазки стенок цилиндров на сторону выпуска, нагруженная сторона. Так, далее коленвал сейчас спиртовыми очистителями промываем, продуваем обязательно, его химией мы не трогаем никогда. Остальное все у нас отмыто, все готово. Поршня Тейкен, кольца НПР. В данных случаях мы даже стали, когда гильзовать автомобили, использовать поршня Тейкен, потому как оригинальные поршневая 80% приходят Китай. Но Китай, естественно, мы ставить не хотим. Прокладкой замучились уже тоже. Отправлять обратно эти комплекты, перекладывают просто-напросто Made in China в Made in Korea. По ним сразу видно, и по сальникам хорошо видно, и про головки, прокладки видно замечательно, что это Made in China. Сколько они ходят, неизвестно, естественно, ставить мы их не будем. Как-то так, кольца НПР, ТПР сейчас вообще космических денег стоят, ну еще есть. Так, по поршням у нас 4-5 соток зазора, в кольцах 2,5-3 зазор делаем. Шатунные вкладыши меняем на нормальные, коренные сами видели, все хорошо. Колечко новое и задний коренной сальник новый. Будем собирать блок и монтировать его на автомобиль. Давайте приступим. Блок у нас собран. Так, по кольцам верхние компрессионные подточили, остальные все зазоры в норме. Естественно, все крутится одной рукой, без каких-либо космических усилий. Все замечательно, все хорошо. Так, первый, четвертый вводим вверх. По зазорам я сказал. Болт один начал обламываться, то есть рукой почувствовали, когда затягивали. Вроде бы все, подтягиваться начал, и в какой-то момент пошел легко. Благо он не успел сломиться. Вывернули крепление постель, болт на 8. Такого коротенького нет, маленько подлиннее, но ничего страшного. Слава богу, не сломался, потому что это все произошло в внутреннем болту. Пришлось бы заново всю постель снимать, высверливать его, а так нет, слава богу, обошлось. В общем-то, сейчас снимаем все с гуся, ставим пластину для автомата, сальник у нас новый стоит, оригинал, естественно же, и будем монтировать все это дело на автомобиль. Давайте будем приступать. Блок установили на автомобиль, предварительно, естественно, все здесь обдули, протерли, никакой пыли, что грязи, ничего не летало. Поверхность обезжирили, промежуток провернули, каждый поршень стоит в своем месте. Так, ну что, по головке, головка у нас тоже готова, старая прокладка убрана, клапана притертые, сальники заменены. ГБЦ тоже ровная у нас, фрезеровку ей не делали. Также ее обезжирили, катализатор удалили, машина будет прошита просто под Евро-2. Если прошиваете атмосферные моторы, шейте, пожалуйста, просто Евро-2. Много вы из них не выжмете, но делов можете наделать многое как бы безопасно. Просто Евро-2, вторую лямбду удаляете из мозгов и все нормально, не надо рисковать. Болты модуловской смазкой промазали, чтобы нормально протягивались, не хрустели, обезжириваем, как обычно, растворителем по краям. Всю прокладку брызгаем клеем по краям, вот в этих вот местах. Обязательно промазываем герметиком. Слабые места у них постоянно соплеют, постоянно у них это все дело бежит. Там 2-3 года автомобили вроде бы новые, да, и начинают от этого места, особенно сзади, потеть, потом и переднее место. Прокладка, естественно же, оригинальная, не Китай, Made in Korea. Так, ну что, давайте будем приступать к монтажу ГБЦ, пока протягиваем головку, патрубки, что там у нас, стартер, кое-какую проводку можно прокинуть, ну, в принципе, работа часа полтора есть у нас. Приступаем. Так, ну что, ГБЦ протянули, распредвалы стоят, коллектор уже поставили, то есть, ну, здесь, в принципе, можно собирать, правую сторону было ГРМ, напоминаю, старый, к нему вопросов нет, башмаки без выработки, сверление сделали для смазки, натяжной башмак поставили от НД мотора с усиками, то есть, чтобы хоть мало-мальски держало, обратно не проскакивало, потому как вот этот родной, он вообще доверия не внушает, никакого, вещь одноразовая,
сняли. Это не как на КД моторе, не как на гамма моторе. Его потом обратно уже ставить нельзя. Выкидывайте, дешевле будет. Клапана позагибаете на раз. Так, ну что, сейчас ставим переднюю крышку. Предварительно, естественно, 2 колечка новых и сальник новый. Клапанная крышка и, в принципе, навесное. Не так уж и много, час-полтора автомобиль будем запускать. Обязательно сверху цепь маслицем поливайте, чтобы на сухую первые секунды не крутилось это все дело. Полили сверху по правой стороне, чтобы по башмаку побежало, и потом, в принципе, можно крышки ставить. Так, ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к дальнейшей сборке. Мотор полностью собран, все готово к запуску. Масло антифриз залили, старый выкачали, новый больше уровня, естественно, залили. Фильтр мененный, дроссель помыли, ремень тоже мененный. Масло прокачали, как это делается, все уже, я думаю, знают. Хоть и ставим этот натяжитель с усиками, но все-таки, на наш взгляд, лучше прокачать, а потом запускать автомобиль. Ремонт вышел в районе там 105 тысяч, может быть, ну что-то такое, точно уже стоимость не помню. Ну, клиент, естественно, знает. Она примерно у нас всегда одинаковая. Ну, когда сложные там запущенные случаи с насосом, естественно, там уже удорожания идут. Так, обкатка мотора 3000, не более 3000 оборотов. Масло 5.30, не кущи, по допускам заливать фирма, какая, в принципе, вам нравится. Не покупайте масла в непонятных магазинах, где особенно вот эта вот замануха. Покупаете масло и замена бесплатно. Звучит, конечно, заманчиво, но, на мой взгляд, это так себе затея. Может закончиться плачевно, будьте аккуратны. И масло заменили, проехали 1000. Посмотрите, щуп, сильно черное, не черное масло. Заливную горловину отверните, посмотрите, появляется нагар, налет. Если появляется, естественно, махом меняйте. Это тоже к добру не приводит. Такие вот дела. Так, ну что, ничего нового, все как обычно. Давайте будем запускать и слушать, как это у нас все дело заработает. Оп. Так, первый запуск. Давление есть, аккумулятор есть, пробуем. Так, маленько перетраивать, оп, все заработало. То есть какой-то компенсатор маленько изначально не спустил. Буквально 5-7 секунд, все, она заработала. Еще раз говорю, компенсаторы не вздумайте в прессе сжимать, убьете их, сразу же выкидываете. Пусть она лучше на автомобиле маленько потроит, но сама заработает. Так. Ну что, работает ровно, ошибок нет, пробег 138 тысяч, год у нас 2014, судя по стеклам. Все хорошо, сейчас будем прогревать до рабочей температуры, как обычно, прогазовывать, поднимать, все проверять на сухость. После этого стоя защиты автомобиль можно выдавать. Давайте послушаем снаружи и будем заканчивать. По бензину 95-й, не потому что он чище, а потому что детонаций как можно меньше. Масло раз в 7000 менять обязательно. У кого ожидая моторы, почаще на щуп смотрите. Если прям чернющее масло, то, конечно же, почаще меняйте его, потому как кольца от этой сажи залегают моментально. Сажа, слизь вот это вот сгоревшего бензина и так далее забивает моментально кольца на жидайке. Поэтому посматривайте именно на цвет масла. Если там уже прям гуталин, замените. Да, не дешево в данное время, но вы продлите жизнь мотору и спать будете спокойно без расхода масла. А на этих автомобилях 7000, а лучше всего, конечно, кто мало ездит, весна и осень перед и после зимы, это идеально. Опа! Так. Работает ровненько. Испаряться начал выпускной коллектор, то, что брали с руками. Все хорошо. Заканчиваем серию. До новых встреч. До свидания.